Здравствуйте всем. Я всегда очень жалела, что не научилась играть на гитаре. Приготовитесь к кому сейчас? Еще не вечер. Тут все такие. Да, наверное, никогда не поздно начинать, но сегодня я все равно вас порадую только стихами. Надеюсь, что порадует. Кто сказал, что любовь — цветы? Что любовь — это радость томления, ожидание вечерней зари, нежность и трепет сомнения. Не обманывай сердце юнца. Я любовь узнаю по боли, замкнутой в центре кольца, по артериям бегущей крови. Здесь борьба за гранью ума, поединок рыцарской воли. Поцелуй — награда, за плечами с ума, наполненная пудом соли. Кто сказал, что любовь — цветы? Любовь в каждом вздохе — смерть. За жизнь, за свободу мечты, за твой взгляд, что заставил гореть. Любовь — это вечная жизнь за пределом себя самой, где не знаешь, что лучше — смерть или прахом лежать живой. Маленькая лирика. Я забыла свое сердце в квартире твоей, и стучит моя боль через сотни дверей, омывая слезами шар грешной земли. Милый мой, меня прошу, мне верни. Прободенно душа, прикрывшись крылом, по улицам гулким скользит босиком, ей летать, не взлететь. Промокшим пером твое имя пишет в тумане сыром. Я с тоской возвращаюсь в холодный февраль. Милый мой, прошу меня, мне